Гилер... И и уже, и, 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 и... уже скошено, что же вы не так, Правильно, для что, чего скошено? мы для чего? есть, точки с водой, есть пожар! На жаль, ми вступили в фазу гарячого літа, коли не лише в Йовле, так, а по всій Україні використовують підпал стерні як метод очищення землі для своїх власних потреб господарських, так і, зокрема. В Одесі області, де температура сягає в найвищому, будь-показнику, це широко і масово використовують. але ніхто не несе за це відповідальність раз, хоча є кримінальна відповідальність за ці речі. А друге, ніхто не підозрює, навіть, що що ціною за ці речі буде життя людини, і це дуже прикро. Тому в моє звертання до всіх фермерів, до горів селищних сільських рад, будь ласка, проводьте роботу і знайте, що за кожним вашим таким чинком стоїть не лише. Скарга або финансовая оплата вы зробили. А чье Андрей Мельник, начальник пресс-службы Главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области. На сегодняшний день в Одесской области сохраняется жаркая погода и высокая температура воздуха. Поэтому Главное управление государственной службы по чрезвычайным ситуациям в очередной раз обращается ко всем жителям города Одессы, жителям Одесской области и гостям нашего региона с просьбой соблюдать правила пожарной безопасности в экосистемах. Не сжигать мусор на открытых территориях, не разводить костры в лесопарковых зонах во время отдыха, не сжигать остатки после убранного урожая. Это может привести к большим пожарам и трагическим последствиям. Также хочется обратиться к водителям транспортных средств, особенно водителям маршрутных автобусов, с просьбой соблюдать правила дорожного движения и в случае ограниченной видимости в связи с загоранием на открытых территориях соблюдать скоростной режим, дистанцию и пользоваться противотуманными фарами.